Цитаты про осень. «С первым осенним холодком жизнь начинается сначала». Фрэнсис Скотт Фицджеральд. «Осень – единственное время года, которое учит». Элчин Сафарли. «Первое дыхание осени – просто счастье после жаркого и знойного лета». Шарлин Харрис. «Осень – это вторая весна, когда каждый лист – цветок». Альбер Камю. «Я люблю осенних мух. Это самое одинокое, что есть на свете». Сергей Эфрон. «Палая листва плыла по канаве, как порванное в клочки письмо, в котором лето объясняло, почему убежало к другому полушарию». Алексей Иванов. «И один падающий лист предвещает наступление осени». Японская пословица. «Между прочим, цветы у осени более пестрые и светящиеся, чем у лета, и умирают они раньше». Эрих Мария Ремарк. «Зима – это гравюра, весна – акварель, лето – масляная живопись, а осень – мозаика всех трех». Стэнли Хоровиц. «Осень хороша только в том случае, если лето в душе еще не закончилось». Ренат Валиулин. Если вам понравилось видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал. А еще не забудьте рассказать о канале друзьям и поделиться с ними видео.